Всем привет, с вами Надежда, канал Life Таро Надежда. Сегодня мы сделаем старинное гадание, которое называется «Стучит, гремит, дверь откроет, сердце успокоит». Мы посмотрим, какие события у вас на пороге, что в будущем, что в ближайшем будущем и что буквально уже входит в вашу жизнь и как итог, чем успокоится сердце, чем закончится ситуация, которую мы сегодня с вами будем смотреть. Для начала, конечно же, я всегда, как обычно, делаю сигнификацию, потому что, чтобы гадание сработало очень точно, а это будет точное предсказание, у кого отыграется сигнификация, вам нужно услышать себя в этом раскладе. Вам нужно будет услышать себя в той предыстории, которую я всегда делаю для того, чтобы вы смогли понять, для вас расклад или нет, чтобы он был для вас максимально полезен, чтобы он прояснил вопросы, которые вас волнуют, и ответил. Опять же, ответил на те вопросы, которые сейчас есть в вашей голове. Поэтому сигнификацию я делаю на оракуле, а сам расклад, основные ключевые, стучит, гремит, дверь откроет, сердце успокоит, я сделаю на картах Ленорман. Предварительно я убрала карту женщины, потому что это вы, это ваша сигнификация. Ну и пусть она у нас здесь со стороны понаблюдает за тем, что происходит на нашем столе. Итак, вы. Кто вы сейчас? Но здесь попытка сгладить какую-то неприятную ситуацию. Потому что зелье, карта, ну, не совсем позитивная, скажем так. Это яд, это нехорошая субстанция, и это ваше общее состояние. И попытка сгладить здесь может быть успокоительная, может быть здесь алкоголь, может быть здесь там травки-муравки, может быть это какие-то занятия, то есть сублимация, да, вот перенос одного состояния, одной энергии на что-то другое и позитивное. Но то, что вы пережили, то, что с вами произошло, ну, здесь не хотелось бы никому пожелать. Не показываете вы свое состояние, здесь нету прилюдного такого нытья, здесь вы не хотели бы, чтобы вас жалели, ну или такая ситуация, о которой особо-то и не хочется распространяться. По вашему внешнему виду, наверное, только самые-самые родные и приближенные, либо те, кто в курсе, только могут понять, что что-то не то. И то здесь будут моменты, когда просто будут обращать внимание, и как будто бы кажется. В целом люди, с которыми вы особо близко не общаетесь, ну, это коллеги по работе, с которыми вы встречаетесь так или иначе, там могут быть соседи, они и даже не подозревают, что у вас в душе ну, такая вот неприятная ситуация в душе, в голове, когда вы, ну, не на волне позитива сейчас находитесь, и то, что пытаетесь здесь заглушить свою боль. Сорвалась какая-то мечта, пришлось закончить какую-то идею или какие-то планы, к которым мы так стремились, они здесь нарушились. И состояние у вас такое, ну, действительно, как будто бы вас кто-то унизил, как будто бы кто-то сделал больно. Даже сказать, как я могла допустить такое, как со мной такое могло произойти. Здесь действительно вполне может быть даже стыдно о таких вещах говорить, потому что можно услышать реплику: ну а ты что, маленькая, что ли? Неужели ты в это верила? Или неужели ты могла подумать, что это окажется правдой? Здесь любая может быть ситуация. Обман в работе, обман в дружбе, обман в любовных взаимоотношениях, не сложилась ситуация. Обман может быть в какой-то сделке. Но здесь вы почувствовали, что воспользовались вашим доверием или вашей добротой. Но это опыт, мои хорошие, здесь не стоит расстраиваться. Здесь опыт. Украли ваше спокойствие, украли ваши эмоции. Здесь карты продолжают рассказывать про вас.
Здесь действительно кто-то воспользовался. Воспользовался вами, вашими чувствами, вашей добротой. Тем, что вы обнадежили саму себя, что это ровная дорога, а в итоге просто сейчас в таком вот приземленном состоянии находитесь плохо. Плохо. Да, и только что я сказала, что это опыт, мои хорошие, здесь не стоит там, пенять на себя, сделали выводы, и, ну, самое лучшее, да, что здесь можно посоветовать, сделали выводы, и просто надо жить дальше. Это урок. Это урок, который вам нужно было пройти. Вряд ли в ближайшее будущее в этой ситуации будут какие-то улучшения. Но я здесь говорю про ближайшее время. Потому что на какое-то время эти люди или этот человек, который был в этом уроке, они из вашей жизни уйдут. Может быть, мои хорошие, и навсегда. Но на ближайшее время, может быть, здесь вы думаете, что, ну, произошло какое-то недоразумение, и вот там завтра, там послезавтра я получу положительные новости. Здесь, мои хорошие, к сожалению, нет. Этой ситуации надо дать отлежаться, успокоиться вам прежде всего и просто хорошо и спокойно обдумать. Это действительно то, что вам нужно было усвоить и понять для себя. Сейчас пытаться что-то поправить, подчинить, исправить пока не получится. Может быть, в будущем здесь будет такая возможность, вот, но на ближайшее время карта метла все-таки, да, вот здесь вот просто вот все от своего порога надо отмести. Вот, и как минимум до поры до времени. Что сейчас о себе на данный момент вам нужно обязательно знать? Ну, к этой ситуации я теперь точно скажу, вам в будущем придется вернуться. Почему? А здесь, более того, здесь сама судьба сейчас отводит от вас, этих людей или этого человека, для того, чтобы не было еще хуже. Вам сейчас несколько, хоть я все равно сторонник, что высшие силы в уроках не помогают, но здесь могут прийти на помощь ангелы-хранители или ваш род, ваши предки. Потому что здесь нет допущения еще более серьезной ситуации. В будущем здесь в эту ситуацию, либо к этому вопросу вы вернетесь. И я даже не исключаю того, что вполне возможно будет с определенной точки эту ситуацию продолжить. Либо завершить так, как вас это устроит. Но, мои хорошие, не сейчас, не терзайтесь. Да, будет время для того, чтобы именно по этому моменту вы для себя успокоились. Это может быть реванш какой-то, это может быть сатисфакция, но также это может быть ваша личная победа в этом вопросе, который на первом этапе не получился, но по итогу вы, мои хорошие, сделали так, как надо. Поэтому, как я здесь и сказала, что самое лучшее здесь нужно успокоиться и просто посмотреть на ситуацию издалека со стороны и сделать выводы. Все. Да? Сейчас, вот после драки, кулаками не машут. Все, что случилось, то случилось. Да, эта ситуация войдет в вашу жизнь, когда вы уже будете способны как-то ее изменить для себя в лучшую сторону. Ну или наоборот, да, победоносно завершить ее таким образом, чтобы это было хорошо и комфортно вам. Вот, так что здесь хороший, карта показывает, прогноз. Возможно, вы сейчас не готовы к тому, что с этой ситуацией вам придется еще встретиться лицом к лицу. Вот. Но будущее и судьба, они всегда мудрее нас. И потом мы понимаем, что да, нужно в какие-то моменты пройти еще раз ту же самую дорогу, но уже с другим умом, с другим опытом и уже другими шаблонами и стандартами. Так что
Пока мы просто здесь ситуацию оставляем, да, вот она в таком вот в замороженном состоянии, потому что еще дальше, поверьте, было бы проблем еще больше. То есть вас как будто бы отвели от того, чтобы не было вообще не пойми каких неприятных последствий. Итак, теперь мы смотрим. У нас 4 вопроса, 4 карты. Стучит. Это 2-3 месяца, может быть 3,5. Ближайшее будущее, но то, которое по срокам 2-3 месяца. Гремит. Это 2-3 недели. Дверь открывает или дверь откроет. Это то, что уже на пороге. Возможно, вы еще об этом не знаете, но это буквально вот-вот, со дня на день или с минуты на минуту войдет в вашу жизнь. И сердце успокоить. Это итог ситуации, либо то, что действительно способно минимизировать какие-то ваши переживания. Так, давайте смотреть, что стучит. Ближайшие 2-3 месяца. Вам придется здесь проводить разговор, обсуждение. Это общество, это окружение. Я буду добавлять. Мои хорошие, в ближайшем будущем здесь встреча, разговор, случайное, возможно, пересечение с человеком, которому вы должны преподнести очень важный урок возмездия, наказания. Здесь вам будет предоставляться, скажем, такая вот арена для того, чтобы вы в прямом смысле могли дать кому-то сдачу, дать отпор, сделать все возможное, чтобы показать, что со мной нельзя таким образом. Я не позволяю с собой так быть. Вы здесь выходите победителем. Кто-то здесь, конечно, здесь будет недоволен. Но какое дело вам, когда здесь ваша правота? Конфликтная ситуация, просто будьте готовы. Вы это будете понимать, потому что здесь, видите, карты птицы. Поначалу, казалось бы, дружеская какая-то беседа, либо просто светские разговоры, но дальше больше, и это может быть работа, да, это может быть и ваши друзья, родные, может быть, близкие. А дальше больше шум нарастает, нарастает, нарастает. И вот тут вы расставляете точки над «и» таким образом, чтобы с вами вообще не могли здесь поспорить и что-то вам противопоставить. Ну, то есть вы раз и поставили всех на место. И действительно здесь есть возможность кому-то отомстить или кому-то вот выдать по заслугам все, что этот человек заслужил. Вот не самое здесь приятное, с одной стороны, мероприятие, но с другой стороны, вы здесь выходите лидером, победителем. Здесь карта Скоробей, то есть это счастливый символ, счастливый знак. И я думаю, больше по этому вопросу с вами связываться люди не будут. Они будут понимать, что вы здесь можете взять и сделать так, чтобы все поняли и просто закрыли рты по отношению к вам. Да, здесь также, может быть, вы станете участником случайным сплетен, которые касаются именно вас. Вот я бы действительно с удовольствием посмотрела бы на лица этих людей, когда вы просто здесь в полном праве ставите их на место. Вот здесь будут, конечно, так вот открытые рты, глаза полные страха, потому что птицы это не только какая-то ссора, да, такая вот перепалка, но это еще и сплетни. Вот. Но, тем не менее, вы здесь главная героиня, и вы вот просто такие вот щелчки по носу всем раздали. Что гремит? Буквально 2-3, еще одни птицы. Девочки, похоже, у вас здесь ближайшие 2-3 недели и ближайшие 2-3 месяца предстоит разбор полетов с теми людьми, с которыми какое-то время были не потасовки, а были непонятные взаимоотношения. Так, что у нас здесь?
А здесь наоборот. Здесь у вас будет разговор, в котором вы поймете, что вас хотят сделать в прямом смысле марионеткой. Прямой разговор, либо здесь прямая переписка. Когда вы будете видеть, что поднимается, ну, совсем какая-то нездоровая тема, поднимается какой-то вопрос, который вам не совсем нравится, вы понимаете, что вас хотят взять в оборот, или вас заставить что-то сделать, или попросить таким образом, чтобы вы не могли отказаться. Будет повторение ситуации, с которой, девочки, вы уже сталкивались. Это в ближайшие 2-3 недели идет человек из прошлого, с которым у вас будет предстоять не самый приятный разговор, и вы снова поймете, что человек хочет, чтобы вы с ним, может быть, общались, может быть, это любовная какая-то ситуация, чтобы все проходило на условиях того человека. Я не могу сейчас сказать, что вы прям близко с этим человеком общаетесь, потому что это возвращение. Но вы друг друга очень хорошо знаете и держите на расстоянии вытянутой руки. И почему вы с этим человеком сейчас близко не общаетесь? Потому что когда-то вам не понравилось, что вы играете по правилам того другого человека. Вот здесь вот повторение того же. То есть возвращение человека, либо людей в вашу жизнь, которые снова захотят сделать так, как нужно им. Так как мы смотрим всегда прогностику, мы смотрим перспективы, то мы должны понимать, что все то, что нам здесь показано, мы этого можем избежать, не допустить, либо изменить в нужное нам русло. Здесь карты показывают, что у вас будет возможность отстоять свое право и надавать подзатыльники тем, кто это заслужил. И с вами поспорить здесь никто не может. Вот. Соответственно, понимая, что вам нужно будет что-то сказать, не бойтесь здесь. Да? Ну, если промолчите, то здесь, ну, все виноватые, они, ну, так и будут сидеть по тем местам, где они сидят, и на место их рассадить в этот раз не получится. Здесь же совсем другая ситуация. Здесь карты нам не показывают, что здесь будет снова возможность эту ситуацию переиграть. Здесь карты показывают, что вас снова могут затянуть в ту ситуацию, и из которой здесь вы то ли выбрались, то ли вы просто здесь поставили точку и вышли. Вот здесь вот поддаваться на уговоры, может быть, какие-то обещания там или слова или нет, вы решаете сами. Вот. Ну вот кто-то, видите, к вам прям стремительно, и это будет в ближайшее время. Дверь откроет. Что у вас на пороге уже? Информация. Здесь или документы, или сообщения. До самого последнего момента здесь вы об этом знать не будете, потому что у нас здесь книга закрытая, но потом эта информация, она вам откроется. Это что-то... Сейчас, подождите. Здесь, смотрите, либо новое знакомство, либо новый член в вашей семье. Да, может быть, здесь там, ваша дочь или ваш сын скажет, что там женится, или вы станете бабушкой или дедушкой. Но также здесь новое знакомство, но здесь такого рода человек, которого вы будете причислять к своему самому ближайшему окружению. Там, это мой лучший друг теперь, моя подруга. Или это может быть знакомство с мужчиной, если вы женщина, и наоборот. Если у мужчины знакомство с женщиной, которая может вылиться в создание семьи. Это семейная ситуация на пороге. И новый член в вашем коллективе. Абсолютно здесь новый. Вот. И этот человек здесь как-то сам войдет в вашу жизнь, вам не придется его искать, вам не придется с ним самостоятельно знакомиться, сам найдет, сам познакомится. Ну, либо, как я сказала, это и, ну, кто-то из ваших прям родных, близких скажет, что вот теперь у нас вот так вот. Вот здесь хорошая семейная ситуация. Ну, а если это новое знакомство и это для вас, то и тем более. И сердце успокоит. У нас метла, но у вас здесь птицы и метла. Да, у нас здесь главные карты
сердце успокоит. Давайте будем смотреть. Очищение. А у вас будет возможность отдохнуть. Очень хорошая возможность. Причем здесь может быть такой отдых, о котором вы только мечтали. А здесь все карты, все пазлы складываются таким образом, что это там не просто какая-то мечта, а это ваша реальность. Возможно, незапланированный отдых, отпуск. Возможно, это как подарок или неожиданность. Потому что вы сможете оторваться от какой-то суеты, от проблем, от мыслей, очиститься, вот, и остаться в очень прекрасном расположении духа. Сейчас посмотрим. Да, здесь вам даже напрягаться не придется, потому что какие-то проблемы там или как это правильно-то сказать, хлопоты, которые нужно будет решать по поводу этого отдыха, здесь кто-то возьмет на себя. Вам эта ситуация будет просто играючи. Ну и сил наберетесь, эмоций, хороших впечатлений. Так что здесь вообще все прекрасно и чудесно. Нет ничего лучше, когда вот после таких вот событий, да, вам предоставляется, может быть, день, может быть, несколько дней для того, чтобы отвлечься от всего, отойти от всего и здорово, прекрасно провести время. И здесь состояние такое, знаете, как будто бы обновление. Вот, так что вот такой у нас сегодня, я считаю, необычный прогноз. Не совсем стандартную ситуацию здесь показали карты, но в любом случае то, что есть, то есть. Читаю карты именно так, как их показывает пространство, информационное поле. Поэтому, мои хорошие, если я кому-то помогла, успокоила, предупредила, вот, или от каких-то шагов остановила, и потом в дальнейшем вы понимаете, что это действительно на благо, это будет самой-самой лучшей наградой для меня. А вот здесь вот, девочки, здесь события ближайшей недели, ближайших 7 дней, вот из разряда предупрежден, значит вооружен. О чем нужно знать на ближайшие 7 дней, это в правом нижнем углу. Я вам говорю до свидания, я вам говорю до новых встреч. Встретимся в новом видео. Пока-пока.